Вот и лето прошло. Че, заценим, что тут наделали? Итак, дом состоит из прихожей. С прихожей попадаем в кухню-гостиную. Вот этот угол у нас запланирован под кухню. Все розеточки на все, что необходимо, разведены. Эта половина помещения запланирована под гостиную. Здесь 2 спальни, гардеробная. Санузел в хозяйской спальне. Санузел общий. Ну и, собственно, техническое помещение. Дом оштукатурен, смонтирована полностью электропроводка. А снаружи нашему дому осталось только установить откосы на окна. Карнизы подшиты, водосточная система смонтирована. Ну и мусор вывести, это вообще боль.